Наутилус Помпилиус, негодяй и ангел. Негодяй и ангел сошлись как-то раз за одним и тем же столом. Негодяю пришло 4 туза, а ангел остался с вальтом, и он отстегнул свои крылья от плеч и бросил на зелень сукна. А небо с улыбкой смотрело на них сквозь муть плесень стекла. Негодяй засунул крылья в карман и понес их сдавать в ломбард. И на эти деньги купил себе, конечно, колоду крапленых карт. Возвратился назад и ему предложил снова поставить на кон. А небо украдкой смотрело на них из-за высоких окон. Все кончилось так, как должно было быть. У сказок счастливый конец. Дракон умирает, убитый копьем, царевна идет под венец. Негодяй торгует на рынке пером и пухом из ангельских крыл. А ангел летит высоко-высоко, такой же крылатый, как был. Какая у этой басни мораль? А морали нет никакой. Один родился рогатый, но пернатый родился другой. И какой ты есть, такой и умрешь. Видать, ты нужен такой небу, которое смотрит на нас с радостью и тоской.